Сегодня Соломеей была тема на уроке английского. Здоровье. Ну и там, короче, мифы американцев. Нет, там не было написано, что американцев, но просто мифы. Да, наверное, американцев было написано. Про лечение, короче, ну, про лечение. Значит, миф номер один. Что если человек заболел, надо срочно есть. Красивенько, да? На срочно їсти е куріний суп. І це ж Соломія ну, читає вона ну, і спрашує, це правда? Це правда. Кажу, так. Да. Тільки ти заболів, стів бігом шукає, або сам готує, або діде, якщо він зайнятий, купляє. Ну, такий бойл, мисочку курінного супа. Зачем? Ну я, ну, кажется, ну надо. Ты же заболела. И что? Чем мне допоможе куриный суп? Я не понимаю. В этой статье, ну, опровергается, что в курином супе, в бульоне даже нема ничего антибактериального, которое поможет тебе справиться с бактериями. Ну, может, там пенициллина какая-то там доля, там какие споры. И потом второе, там было что-то про нервы, что люди думают, что нервы это, ну, если ты перенервничал, ничего страшного. На самом деле, ну, типа, нервы это, ну, хорошо ложится на здоровье. ну, вернее, порты дороги. Но тут я зацепилась, я знаю ее, говорю, это больше, я говорю, с вами я расскажу, все девочки, все говорю на английском. Бекаю, майкаю, но ну, она мне, ну, аж понимаешь, что ученица, но она не понимает. Что это? Кока-кола лечится. Я рассказываю, бумажный случай, у меня заболел Он ну, заболела, такая тяжесть, якась, і, короче, як там мутит, я не знаю, не пойму, что ты я съела, короче. <кхід> не то. я говорю, Стив, ну купи мені якийсь уголь активированный. Ну, а, а, це я тільки приїхала, я ще не знала, що тут є, що в аптеках. Говорю, Ну хотя бы ну, минералки. Ну, я знаю, что боржоми тут немає. Мне это боржомі хорошо допомагає. Но ну, хоть якусь, говорю мінеральну воду. Короче, він. и проезжая с Кока-Колой и Джинджер. Напиток газированный, сладкий, типа лимонад, но вин с имбирем. Якобы. Там, наверное, имбирь, то не настоящий. Это... Ну, приехал с этими напитками. Я говорю, я не поняла. Что это? Он говорит, это мне сказал фармацевт. Он пошел в аптеку, объяснил, что ну, у жены такая-такая, ну, тогда еще не была женой, ну, ладно, ну, вот такие симптомы, ля ля, -ля в общем, что-то с желудком. И фармацевт говорит, идите, короче, в магазин купить джинджер вот этот и кока-колу. Да, и Соломия э, слухает, да, вот такая фигня, в шоке. Плюс еще, короче, у Стивена дочка, у нее проблемы с горлом, она где-то раз в два в год стабильно болеет, у нее там, ну, какие-то проблемы, короче, она у горло болит, и она прямо это, берет это больничный, лежит, там видно боль страшно, ну, она идет до врача, конечно же, видишь, <coughs> там что-то выписывает, но еще она пьет, В ці дні вона п'є холодний спрайт. Прям з холодильника холоднючий, що пашиться. А що я так і не можу пити. А вона каже, це мені допомагає справлятися з боль'ю. Типа горло не болит. Вона цей спрайт смокче, смокче і смокчи. Холодний. Отакі факти. Я соломію розказувала, як я до врача ходила со своєю сумнією. Еще что они у меня, у меня спрашивали, что бы вы хотели сделать. Вот сам она спрашивала, мой лечащий врач. А еще я была у сомнолога, прям врач, узкий специалист по проблемам со сном. И он мне просто порекомендовал, сказал мне, придерживайтесь таких рекомендаций. Лягайте в 11 спать и вставайте в 6. Я говорю, хорошо, я так буду делать, доктор. Я ему поясню, что я не могу спать. Я просыпаюсь среди ночи и не сплю. А он говорит, это потому, что вы ложитесь или рано, или слишком поздно. Нужно ложиться только в 11. Все. Сломи я слуха. Отвлеклись с нее от урока. И вот Тему крутые, что тут в Америке, что я так и бачила, интересно. последний кавунчик. Я знаю, что гликемический индекс кавуна высокий. И что? Я все знаю, если эту тему уже прохавала и съела. С гликемическими индексами, с углеводами и жирами. Углеводы не есть, жирная не есть. Гликемический индекс учитывать. Все это мы съели и высрали давно-давно-давно. Я ничего на этого теперь не придерживаюсь. Главное кушать свою норму, не проедать. Все, вся наука, вся хитрость похудения. Ну, это при условии имея здоровый организм. Если не никаких там дисбалансов в организме. Если в организме все нормально, функционирует, в этом плане просто кушать свою норму, чтобы содержать свой организм. А то, что наисты и жирного, и сладкого, углеводов, гликемический индекс это все. До сраки. Все, мы уже прошли. Все этапы прошла. Все, девочки, рассказала вам. Кого он смачный?